Щоб бути успішним у сучасному шоу-бізі, співакам потрібно відповідати міжнародним стандартам. Проте на вітчизняній сцені це мало кому вдається. Та іноді з'являються артисти, у яких вчаться навіть закордонні колеги. Подробиці вже за мить. Друзі, наша програма становиться з кожним випуском все і крісті, і пікантні. І тепер ми будемо знайомити вас з інтересними, а саме главне популярними. артистами украинского шоу-бизнеса. У меня в гостях певица Алаис. Привет. Привет. Мне очень приятно, что ты сразу причислил меня к популярным артистам. Алоис, я у нее из небогатых вечезняных артисток, которые не перестают выражать публику. Та выявляется, что она могла никогда в жизни не выйти на сцену, адже в детстве просто ненавидела музыку. Скажи, с чего началась твоя любовь, твоя музыкальная жизнь? Моя музыкальная жизнь началась в музыкальной семье, как это у многих происходит. Мой папа музыкант, и мама занималась музыкой. Вот. И, собственно, мне пришлось. И ко мне, мне эту любовь так прививали, что мне пришлось на несколько лет бросить занятия в фортепиано, потому что, когда ты занимаешься... Переборчик был, по, да, уже? по 4 часа в день, то так сказать, желание пропадет любое. В своей карьере музыкальной вот этих лет ты не исполняла украинские и русскоязычные песни, ты пела на английском языке, пела достаточно модную музыку. Что поменяло твой вкус? Почему с территории А вот получился такой ход? <laughs> ну, во-первых, есть люди, у которых получается красиво петь на русском языке, как у тебя, например. Я говорю это на искренне. Русском языке. На русском языке. Yeah, you know, you know, no. Вот. Но, вот. тем не менее, выбор почему-то попал на англоязычный проект. Может главную... быть, потому что я музыку. очень много видела примеров, как не надо. Это как, очень полезно. Как территория? Как... <laughs> Забыли? <laughs> ну, не будем говорить. Нет, в территории были хорошие артисты, правда. лоис есть одни из небогатых украинских спевачек, которые бездоганно владеют английской. завдяки этому спевачка может себе позволить даже играть Шекспира в оригинале. Тот режиссер, который э, ставил спектакль Леся Подорвянского, его зовут Андрей Критенко, он с 1995 -го года живет в Германии. На самом деле он Киевлянин. Он очень талантливый, и поскольку он чем ценен для нашего театра, тем, что он понимает нашу ментальность, но э, умеет это сделать по-европейски, поставить mm -hmm. так, чтобы это было интересно и немного по-новому. Вот. И он пригласил меня в свой следующий спектакль, который он будет ставить, когда снова приедет в Украину. Двенадцатая ночь Шекспира. Вот. Я серьезно готовлюсь, перечитываю это все на английском языке. То есть это будет в оригинале, что ли? Да. Скажи. Аме <гум> депресс. <I'm depressed. laughs> Любов до театру Алоїс підхопила від свого улюбленого українського письменника. Сталося це після того, як він запропонував їй співпрацю. Я грала в п'єсі Ліся подерв'янська «Сни Василіси Єгоровни. Причому для мене це був праздник життя, тому що його п'єси я знаю на Ізусть з 11 класу. И каждый раз перед концертом, когда я делаю мейкап, если это не визажист со мной, а я делаю сама, я включаю его пьесы и вдохновляюсь. Вот. Замечательно. Слушай, ты как прям медитируешь. Получается. Да, это своеобразная медитация. Да. Спильная работа и с легендарным автором надыхнула спевачку на литературную деятельность. Проте, эта творчесть приняла довольно несподивное У тебя была попытка написать книгу в интернете, в фейсбуке? Вот. И на какой стадии сейчас, на какой странице она находится? Да, я писала книгу, которая разрушала умы. О чем она? Она о разном. Это абстрактная такая книга совсем. Она состояла из различных кусочков. И концепция была такова, что люди, которые разные, певцы, там, артисты, журналисты, просто люди, а, от, монологи были от их лица, а, причем монологи не те, которые они, а, ну, как бы говорят, находясь, находясь в обычной жизни со своими обычными масками там социальными. Не а, придум, а настоящие. Да, а да? настоящие, да, вот а где ты это берешь, так. ты подслушиваешь с коллегами это... во время концертов Нет, во товарищи не... коллеги будьте осторожны, когда Лаис выступает вместе с вами, нас подслушивают. Да, да, от меня уже все перебегают в другие гримерки. И правильно, я люблю, когда много места. Незважаючи на гострі вислови про колег, більшість із них все ж із радістю з нею спілкується і навіть співпрацює. З тобою би, я кстати з удовольствием записала до все, У нас тепер буде дует Це було б вообще щастя для мене. Є ще плани записати дует з Фаготом. Він уже вроде, думає над текстом. Публічність зобов'язує співачку ретельно слідкувати за своїм виглядом, та це аж ніяк не впливає на її приватне життя. Абсолютно не готовлі до сьогоднішнього інтерв'ю. Я от, как бы... случайно помню а, а один из репортажей твоей презентации и журналисты так высказываются что аллаи стала гламурной теперь модной. вот так mm -hmm. что нам теперь ожидать от тебя не знаю может им просто было надо было применить новое слово которое они выучили одни написали и сразу его в статье своей то есть Но... секса не будет в клипах нет а что такое секс Обнаженные тела. О, тела. Нет, ну я уже пару раз была на обложках всяких эротических журналов. Кстати, планирую сделать это еще раз. Ну, это. Я не знаю, многие так серьезно к этому относятся. Вот девушка попала на обложку журнала и думает, все, я сейчас, вот, завтра я уже выйду замуж, и все у меня сложится. Я к этому с юмором отношусь и к любому там сексу в клипах или еще где-то. Это красиво, если оно. Замуж ты не спешишь. Замуж я антиспешу. Антиспешу. Как начинается сольный путь. Я так люблю свободу, я просто ее обожаю. Спасибо большое тебе за откровение. Вот, и за ту информацию, ты, э, с которой ты поделилась с нашими зрителями. А вам, друзья, хочу сказать, что теперь в программе «Экран» вы будете видеть интересных людей. Смотрите нас и не переключайте.